Ремонт Ленинского путепровода в Барановичах вошел в активную фазу. Сейчас специалисты убирают старое дорожное покрытие. Уже вывезено 1150 тонн асфальтового гранулята и 900 тонн бетонного лома на переработку. Кипит работа и под мостом. Здесь упор делается на усиление балок, чтобы в последующем наложить на них монолитную плиту, тем самым увеличив их несущую способность. В данный момент идет работа по подготовке вспомогательных устройств для придания строительного подъема старым балкам пролетного строения. Снизу восстанавливаем вспомогательное устройство, на которое в последующем будут установлены 100-тонные домкраты для поднятия центра балок на проектную высоту. И потом в последующем после поднятия будет производить наклейка ламелей, которые и усилят балки, несущую способность балок. У специалистов впереди еще много работы. Сейчас на объекте трудится 11 человек с 7 утра до 19 вечера ежедневно. Снизу идет параллельно армирование ригеля, опора номер 2, сверление отверстий, порядка 400 отверстий надо просверлить. Снизу идет работа по очистке пескоструйной балок полетного строения для их последующего усиления. Снизу также идет работа по вскрытию пучков старых балок, для того, чтобы уточнить еще раз, способны ли они держать последующую нагрузку или не способны. Движение по реконструируемому путепроводу абсолютно безопасное. Это рабочий шов, он предусмотрен проектом, делается специально для того, чтобы при выдомкрачивании соседней полосы не выдомкрачивалась та полоса, на которой идет движение автотранспорта, чтобы конструкция не сработала на опрокидывание, поэтому она освобождается и поднимается только 5 балок пролетного строения в одном сечении. Напомним, нормативный срок ремонта путепровода – 19 месяцев.